На самом же деле она делится на две позиции. Первая под обои позиция, это двойное нанесение и шлифовка. И дальше клеится обои. Ну, я грунтовки не беру. А вторая часть это под окраску. То же самое делается двойное нанесение, шлифовка, грунтовка, поклейка обоев защитных ветрулан либо стеклохолста, потом еще 2 раза шпаклюется, опять выравнивается и доводится поверхность до ума. Все, никакого целлюлита быть не должно. Ну, если, конечно, штукатурка ровная и все слои все были правильные. Все, вот 2 подхода. Через пень-колоду как-то это все собирают, и в конечном итоге там это все через 2-3 года начинает разваливаться. Ну, после того, как гарантия проходит. В общем-то, так все и происходит. Если этим плотно не заниматься. А сумма, стоимость достаточно дорогая. То есть она сравнима вообще с ремонтом, вот, который уже сделан. Вот. Многие этого не понимают на стадии ремонтных работ. Вот. Если понимают, начинают ну, как бы экономить, например, на стройке. А на стройке как ты сэкономишь? То есть у тебя потом будут кривые стены. А на кривые стены ровную мебель вообще не поставишь, а неровную мебель даже не соберешь. Вот. Так вот, пришлось мне заехать на Галактику Pro 1. И вот я думаю снять вам видео, объяснить, значит, последовательность работ. Вот здесь поклеены обои, и сейчас мы, значит, здесь командует, скажем так, декоративка. То есть мы на балконе делаем декоративку. Но то есть вот сейчас более-менее теплее стало на улице. Но все равно еще прохладно, то есть как будто бы время есть. Можно, конечно, здесь поставить калорифер, тут нагреть, сделать, значит, свой микроклимат. Но лучше этого не делать, лучше всегда в идеале, чтобы все было сделано. У нас, видите, вот после зимы маленькая трещинка вверх пошла. Здесь все конструкции гипсокартонные. Здесь пошли вот именно в тех местах, где садится здание. То есть вот, стеклопакеты это отдельная конструкция, монолит это отдельная конструкция. Перегородки межкомнатные отдельная конструкция. Почти всегда трещит, основные места, где трещит, это в углах, вот где балки. Именно поэтому их усиляют специальными бетонными как бы перекрытиями, бетонными балками и так далее. Но все равно, видите, вот эти трещины пошли. То есть я остановил декоратора, то есть мы решили на этом балконе поклеить ветрулан. Вот привезли аквамашину, то есть нужно сейчас сюда закупить. То есть это как бы вынужденная мера, потому что если не закрепить эту поверхность, если бы не было трещин, то есть мы бы ничего этого не делали, просто нанесли декоративка здесь, ну, достаточно такая плотная, и обычно мы этого не делаем. Но так как нам сразу показывает здание, что есть определенные растрескивания, вот, то мы, значит, перестраховываемся, и здесь придется наклеить ветрулан. Ветрулан это такие пигментированный стеклохолст, 200 грамм на метр у него плотность, он уже пропитан краской, на нем нанесен клей, то есть мы его просто прокатываем в этой аквамашине через воду и клеим, то есть производитель берет на себя гарантию за нанесенный непосредственно на холст клей, поэтому он как бы в нашем тендере материалов всегда выигрывает. Да, он стоит подороже, но это более эффективный материал против мелких растрескиваний. Поэтому на потолки и на защитные, ну вот, как защитная поверхность на стены мы используем его. Продает его компания Дуруфа. Вот, то есть я остановил декоратора. Сейчас мы поклеим ему ветрулан и продолжим. То есть вот у нас мы имеем интерьер
с поклеенными обоями. Но пока у нас еще не зашли потолочники, пока у нас не поставлены розетки-выключатели. То есть и у нас сейчас идут переговоры о том, кто будет делать здесь мебель. То есть это все собирается в определенный такой организаторский пучок обстоятельств, который сейчас будет разрешаться. Соответственно, вот это тот момент, когда есть вероятность что-то испортить, если придет вдруг на объект не тот человек, который нужен. То есть первое, что нужно сделать, это клининг окон. Видите? То есть окна все грязные. Вот. То есть это мы решим. Вот. Соответственно, сейчас сюда заходят электрики. Им очень аккуратно нужно будет поставить основную часть всех розеток и выключателей, термостатов и так далее и тому подобное. Потом заходят потолочники. У них есть весь периметр для того, чтобы монтировать. Потолочники должны быть обязательно очень аккуратными людьми. То есть, конечно же, все стены нужно будет пленкой закрывать. У них должен быть пылесос, потому что они делают отверстия через 10 сантиметров. Плюс они должны быть очень внимательными в тех местах, где у нас есть опуски по проводам. То есть они это наблюдают и каждый момент с нами согласовывают. Если нужно, мы ищем в файлах трафики проводов и присылаем фотографии, как были штробы, как они спускались. Вот где-то их видно, видите, а дальше уже чистовая поверхность, этого ничего не видно. Вот. И они же, потолочники, у нас ставят осветительные приборы. Вот. Здесь линейное освещение будет, соответственно. Далее у нас идет мебель. Сейчас идут расчеты по мебели. То есть это кухня. Вот. Когда утвердятся организационные все вопросы по мебели, то есть ее начнут изготавливать. Изготовление мебели в среднем это 2 месяца. В идеале, конечно, заказать сразу всю мебель. Туда будут входить вот эти шкафы, которые у нас стоят. Вот этот встроенный шкаф. Вот это кухонный шкаф. И у нас, по-моему, еще... это дизайнер, то есть вот здесь вот шкаф тоже встроенный. И, соответственно, в гостиной тоже какая-то мебель. Это достаточно дорогостоящая позиция почти всегда. Даже если вы хотите эконом, все равно эта позиция, она сравнивается по цене примерно с ремонтом. Вот. То есть сразу, чтобы ни у кого не закладывалось каких-то, скажем так, иллюзий относительно того, что мебель можно там сделать дешево там. Может быть и можно, если у вас свой лес и своя пилорама, то есть вот деревянную мебель вы такую сделаете. Во всех остальных случаях это фурнитура, то есть это станки, это производство. И самое главное, сборка должна быть очень хорошо привязана к производству и должен быть грамотный менеджер, который в этом во всем разбирается. Если вы приходите, вам там какая-то, девочка объясняет, там что-то нарисовала там на компьютере в простейшей программе, и там вы заплатили и ждете, то скорее всего 99% из 100, что когда будут собирать это все, там будет не подходить, так будет не подделываться, через пень-колоду как-то это все собирают, и в конечном итоге там это все через 2-3 года начинает разваливаться, после того, как гарантия проходит. В общем-то, так все и происходит. Если этим плотно не заниматься. А стоимость достаточно дорогая, то есть она сравнима вообще с ремонтом, который уже сделан. Многие этого не понимают на стадии ремонтных работ. Если понимают, начинают, экономить, например, на стройке. А на стройке как ты сэкономишь? То есть у тебя потом будут кривые стены. А на кривые стены ровную мебель вообще не поставишь, а неровную мебель даже не соберешь. Вот такая вот ситуация. Поэтому все самое главное начинается с самого начала, когда мы перепланировку делаем, геометрию стен делаем и штукатурим стены, чтобы были углы, чтобы были параллели. То есть начинаем с конца, заканчиваем началом, получаем результат. Видите, какие окна грязные. То есть все это надо сейчас помыть.
Вот, решим с Верой, все-таки, может быть, мы здесь, все-таки, слушай, давай, наверное, поклеим обои. Обои же есть, потому что, ну, сейчас вот будем отбивать, здесь будет покраска. Ладно, решим. То есть, вот тоже отдельный момент, который нужно решать. И он эксклюзивный, этот момент, потому что это только благодаря вот этим витражам. И только на Галактике Про. То есть вот эти вот гипсокартонные конструкции, вот эта вся стена, она сделана гипсокартонными конструкциями и утеплена. Видите, у нас образовалась ниша внизу для радиатора. То есть вот такая последовательность. Также у нас не затерты швы, потому что вот смотрите как, тут все равно какие-то материалы от санузлов у нас остались. Соответственно, если бы сейчас швы уже были затерты, вот, вся пыль вот в процессе всего ремонта, она вся оседает в этих местах. То есть нет смысла этого делать, потому что пользуются, во-первых, вот этим старым унитазом. То есть пользуются водой. И, соответственно, мы оставляем это все, максимально защищаем, а саму затирку делаем в конце, потому что, чтобы был вот этот товарный вид в конце, то есть, чтобы она была, ну, смотрелась новой. Я не говорю вообще про полы. Полы, например, затирать белой затиркой. Что мы видим в основном везде? То есть плиточник пришел, все затер, похлопал в ладоши и ушел. Все, потом плиточника нет. Ну, соответственно, это не вариант. С такими плиточниками мы, например, не работаем. То есть у нас потом обязательно он приходит и свою работу доделывает. То есть плиточник в среднем ведет у нас около 6 объектов. Вот, то есть переходя с одного на другой, мы просто смотрим, значит, вот 6 объектов и это постоянное, ну, как бы такой переход от одного объекта. То есть у одного объекта, вернее, у одного плиточника несколько, скажем так, несколько комплектов инструмента для того, чтобы он мог работать. И плюс мы еще помогаем гидрорез, отдельно у нас там 5 объектов лежит, то есть когда-то они порежут, привезут фартук, надо будет. То есть он работает. И коэффициент полезного действия тогда у плиточника достаточно высокий. Если же вы вы нашли хорошего плиточника, и он говорит, что у него очередь там на полгода вперед, ну замечательно, да, замечательно. Сколько он будет у вас делать, потом пойдет еще куда-то, ну и сами сразу подумайте, сколько он возьмет за то время, которое будет делать. Если у него оптимизация производства выстроена таким образом, что его по полгода ждут. Что это за такой плиточник и что это за работа такая? То есть это вполне стандартная работа, такая же, как и малярка, которую, если делать правильно, никаких проблем не возникает. То есть и вот если вам маляры встретятся, например, и будут говорить: о, нет, там под покраску и так далее. Да, под покраску добавляется стеклохолст, добавляется двойное нанесение. Но под покраску нужно после этого загрунтовать проявочным слоем и пробежаться, все посмотреть под лампой. То есть это нужно собрать мелочи. Эти мелочи не занимают много времени, но это достаточно сложный в моральном плане. То есть момент то есть одно дело он дудкой, значит, все это напыляет, шпателем разравнивает и бежит на следующий объект. Другое дело он с лампочкой ходит, то есть подшпаклевывает и выводит все эти углы. Вот, соответственно, там махинаторов вообще, я не знаю, 80%. Вот на малярном рынке 80% это вот махинаторы, я их называю. То есть есть возможность, они уже приближаются прям к чистовой форме вот такого ремонта. И если есть возможность, видите, он стучит мне, не дает с вами разговаривать. Если есть возможность, они выцарапывают из заказчика все. Вы не представляете, вот сколько я встречал бригад, они знаете, как делают, вот которые малярку? Они просто ничего не делают, оставляют все так же в конце. Но время идет, и смотрят, как на это реагирует человек. И он приходит и не поймет, то ли сделали, то ли не сделали, то ли сделали, то ли не сделали. И дураком не хочет себя выказать, понимаете? И он говорит: ну все, хватит. Типа, все, под обои готово. А там все криво и косо. Если же он говорит: слушайте, а они ему говорят: нет, это вот нормально. То есть, если вы хотите еще лучше, значит, еще платите. А раньше, вот там в нулевые, там вообще они просто за слой брали и все. Вот намазали слой.
Вот, берут за него деньги. Намазали второй, берут за него деньги. А сейчас придумывают какие-то К1, К2, К3, все это для того, чтобы разводить клиентов. То есть вот развод просто натуральный. На самом деле все поверхности вот под обои. То есть двойное нанесение, сначала штробы заделывают 2 раза, потом двойное нанесение безвоздушником, все выровняли, зашпаклевали, доделали мелочи. Все, поверхность готова под обои. Неважно какие обои, чистовые обои вот эти, либо это витрулан, предположим. Дальше поклеили витрулан и под окраску опять 2 раза мы наносим. Это либо витрулан, либо стеклохолст, либо флизелин. Флизелин чуть-чуть отличается поверхность, там надо меньше наносить. Но флизелин, сам флизелин должен клеить очень хороший мастер, который давно с ним работает. Потому что можно поклеить флизелин, вот, и потом под весом краски и влаги, то есть он начнет отходить, если не добавили в клей ПВА. Или там мастер был, там сухие места оставил, там клеил как простые обои. Все, потом ремонт вот этих вещей, он стоит бешеных денег. Вот, многие попадают и потом не делают. Вот я флизелин из-за этого не делаю, только из-за этого. То есть поэтому мы говорим про стеклохолст и говорим про витрулан. То есть после того, как вы наклеили его, вы делаете двойное нанесение, опять также выравниваете, шлифуете. То есть совершенно та же история, что и базовое нанесение под, скажем так, то же самое, что и до обоев. Только после обоев вы уже как бы выравниваете все, просматриваете. И потом, конечно, под окраску нужно просмотреть все поверхности. Только в этом заключается сложность. То, что он будет сдавать каждый метр. Потому что когда осветите эту стену, каждый метр. То есть вы не пропустите какой-то момент. Вот, чем сложна покраска, то есть нужно все просмотреть. Каждый метр ему нужно просмотреть. Вот в этом сложность. А в порядке нанесения шпаклевок, выравниваний и так далее и тому подобное никакой разницы нет. Поклеили витрулан, также 2 раза нанесли, также выровняли и также зашлифовали. Все. Дальше проявочная краска идет и смотрим, где какие дефекты. Под лампой, там, я не знаю, Лосева или как, убийцам. Я с одним маляром тут разговаривал, он говорит, она же убийца маляров, под эту лампу нельзя работать. Ну как же, я всю жизнь работаю под нее, никаких проблем нет. Вот последние, сколько, 8 лет назад начал это все. Даже не 8, с 14, с 15 года. Вот, ну да, 8, почти 9 лет. Все, то есть просматриваем, потому что когда краска ложится, она бывает полуглянцевая. Вот, например, Луя Текурила. И, соответственно, она будет показывать под разными лучами света качество этой покраски. А то, что придумывают они, что это там умноженное на 2, это умноженное на 3, они просто прощупывают почву. Если клиент дебилоид, вот, еще и с деньгами, то значит он будет кидать в их корзину, в их черную дыру вот это бабло. Вот, у меня идет постоянно с ними стычки на эти темы, они вот постоянно недовольные, блядь, в конце, когда, извиняюсь, видите, я даже матом сказал, когда в конце нужно доделать какие-то свои мелочи. Это самый тяжелый момент для них. То есть они привыкли бежать, короче, быстрее делать метраж и дальше бежать. А это же самая сложная, самая грязная работа, которая чередуется, то есть и с пылью, и с влагой. Вот я вам рассказал, как делается. Вот он, сам слой, сколько он? Посмотрим. Давайте посмотрим. 1 миллиметр он. Вот слой. Вот здесь вот 1 миллиметр нанесен. Это двойное нанесение, выравнивание и шлифовка. Все. Ну а то, что в углах, ну они за углы отдельно берут, то есть то, что вот это откосы, за откосы они отдельно берут, то есть они все сложности берут. Вот. А потом, когда надо под покраску сдавать уже каждый метр отдельно, каждый кусочек, тут уже у них начинается такая, как бы, война с заказчиком. Поэтому, если вы берете с рынка откуда-то, вот с улицы, там кого-то приглашаете, и говорите им, да, шпаклюйте, но вероятность того, что вам наклеют на недоделанные стены или там накрасят и так далее, ну, очень велика. Очень велика, если вы за организацию не заплатили ничего, вот нет у вас этого пункта в смете организация, то значит, скорее всего, с каждым днем проживания в своем ремонте
вы все равно будете замечать все новые и новые огрехи. Все, двигаемся дальше. Уже такой упрощенный вариант. Так, по-моему, сюда. Уже без всяких наворотов сделал квартал Галактика для своих жильцов. Вот эти новые дома. В общем-то, не вижу. Самое главное удобство, я согласен. То есть вот для колясок, смотрите, супер место. Все показано, все рассказано. Ну, отмывать плитку, конечно, надо, что тут говорить. Здесь выход во двор, кстати. Давайте посмотрим, какие у них тут дворы они сделали. Такой полуоткрытый буквой «П». Спокойно посидеть, в общем-то, погулять с маленькими детьми. Бабушка всегда сможет с дедушкой. Вот. Такой как бы минималистичный момент. Видите, сутрировали даже детские площадки. Ну, в общем-то, больше даже не для проверки пришел, а чтобы приоткрыть. Вот тут, видите, ребята все приоткрыли. Все нормально сохнет. Ну, листок не проходит. Самое главное. Вот. Раньше еще углы проходили специальной теркой. Но сейчас как бы ребята уже сразу штукатурят так, чтобы не заниматься потом этой ерундой. Так, ну все, микропроветривание открыто. Все сохнет. Уже видите, половина у нас поднялось. Ну, как бы еще сыро, понятно. Но высыхание идет своим чередом. И чем оно, скажем так, естественнее это высыхание, тем лучше. Но видите, пришлось как закрыть этот внутрипольный конвектор. ЖК «Галактика» стала вот именно в этих корпусах давать один внутрипольный конвектор. Радиатор. Внутрипольный радиатор называется. Вот, здесь они, видите, построили. Школа это, скорее всего. Ну да, школа такая небольшая. Я надеюсь, что ее строили с учетом того, ну, с учетом формулы, сколько примерно детей у молодых семей. Вот. То есть, и соответственно, этого должно частично хватать. Но, по-моему, у них здесь есть, это уже не первая школа, еще одна. То есть, в общем-то, государство сейчас наводит порядок, во всем причем оно наводит порядок, то есть, и мне это нравится, потому что все равно большая рука должна стоять над народом, над людьми, потому что сами между собой они не организуются. Это всегда будет выглядеть так, вот где бы за этим я не наблюдал. Знаете, как это выглядит вот на ярком таком примере? Это самый наглый возьмет и с дрелью, шуруповертом придет, прикрутит себе вот эту вот, как сказать, знаете, такие вот оранжевые такие есть эти подъемники. И это место будет постоянно пустым, ждать, блядь, своего наглого хозяина. То есть сколько ни подходил, ни говорил, говорит, о, общественное место, почему здесь ты поставил там свои заградительные какие-то. Это просто бандиты, еще вот с тех нулевых времен, сейчас они уже почти бомжи. Вот. То есть они просто-напросто вот занимаются этой ерундой, по 5000 в месяц снимают как бы с людей, которые типа давно тут живут, вот эти деньги и держат вот эти вот парковочные места. То есть мы сами можем это все стереть, чтобы этого не было.
То есть, если ты хочешь, ставь, пожалуйста, если это действительно под парковку. Либо это пусть будет платная парковка. Вот, то есть, и пусть это идет хотя бы на... Пусть эти деньги хотя бы идут, там, я не знаю, на ремонт дорог. Но не в карман же бомжам, блядь, которые эту грязь в этих углах, во дворах собирают. И не достучишься. Вот сейчас более-менее все это хотя бы стало вычищаться. Вычищаться вся эта грязь. И это правильно. Ну, в общем-то, что, давайте еще. Это не есть прям вот проверка. На самом деле у меня есть файл с проверками прям серьезными. То есть и по углам, и по всему. То есть у меня ребята отчитываются, делают очень хорошо. Ну, я вот все равно давайте параллель проверю. Ну, у нас вот тут есть рулетка. Вот, и мы давайте посмотрим. Так, 2928. Параллель, важный момент. 926, 2 миллиметра. У нас договоренность с ними, что они делают не больше 4 миллиметров. Это супер погрешность, которая, в общем-то, позволяет все сделать без морковок. Максимум 2,227. Все, 2,233 миллиметра. Ну и то, там, да, это погрешность, она зависит, в общем-то, согласен, от того, как ты держишь 366 и 365. Вот, поэтому, в общем-то, все можно сказать не классно, что я 2584, 2583. Все. То есть принял работы по штукатурке. Все вроде бы нормально. Претензий никаких нет. Все, что надо. Здесь пленку они сняли. Мусор убрали. Все за собой. Есть один клиент у меня вот сейчас, который вот спорит со мной и каждый раз встречается и говорит: а почему там вот подсобные работы у тебя стоят? Это слишком дорого. Но он такой закалки, я вижу, именно тех времен. Вот ему сейчас лет 65, мне кажется, ну лет 60-65, я не знаю, честно, сколько. Вот. И мне сложно ему объяснить, что ребята как бы, ну, не будут просто так убираться, понимаете? То есть они хотят убираться, хотят, чтобы все было чисто, но за деньги, в общем-то, только. Алло. И это правильно. Алло, да. Вот. То есть на самом деле я на каждый этап работ вот, выделяю в сметах подсобные работы. Что в них включается, подсобные работы? Перенос материалов. То есть вот бывает вот здесь вот наложат так много-много. То есть, например, предположим, какой-то заказчик захотел, значит, сразу все материалы притащить в свою там студию. То есть вагон материалов притащил в свою студию, набил ее, короче, так битком. И как бы туда еще набил какого-нибудь рабочего и говорит: я все материалы купил. Вот, так не получается. То есть нужно перетаскивать эти материалы сюда, инструменты сюда, это туда. То есть здесь надо накрывать, потом это надо подметать. Вот, когда кто-то приехал, привез, там Петрович тот же, он как бы они не с метелкой, то есть ты им говоришь: да, аккуратней. То есть иногда есть такие, которые возьмут метелку, подметут за собой, а некоторые даже, ну скажем так, ну там всякого зверя хватает, скажем так. Что-то вон, видите же эти, что у нас творится там в лифтах, в некоторых новостройках. То есть это они же вгрызаются в нашу среду. Вот, соответственно, с ними не договориться. Вот, тогда уже это все входит вот как раз в ту часть. Чтобы соседи к вам относились всегда потом, когда вы живете, достаточно уважительно. То есть и мы стараемся не просто не конфликтовать, а наоборот, все, кто у меня работают, делать так, чтобы у соседей было уважение к вам, как к клиентам нашим. Вот, решаю все вопросы. Если что-то, значит, мы какие-то объявления вешаем.
Вот, ни в коем случае там не... Ну, и бывают моменты там. К нам вот подошли сейчас на Приморском 6 соседи и сказали, не нужно шуметь в коридоре. А внутри квартиры мы просто не можем работать. Там нам эти панели длинные надо. То есть и что? Ну что я предложил? Давай тогда вот купи еще 2 переноски, протяни их на балкон, вот который на улицу выходит, и вот на улице пили, чтобы это... Ну а что делать? Если уже там сформировался свой кондоминиум, там уже сразу прибежал охранник, нет, нельзя так делать. Ну не на кровати же пилить, согласитесь? Вот на Приморском 6 такая ситуация. А там уже кровать, там все. То есть, ну, ты на кровать не поставишь циркулярку. Торцевую пилу не поставишь, чтобы запилить. Вот. Надо было запилить во время штукатурных работ, да, я понимаю. Вот, то есть это шутка в кавычках. Строители меня понимают, а клиенты, наверное, нет. Ну, я и для тех вещаю, поэтому, в общем-то, я думаю, догонят все, рано или поздно. И получается такая ситуация, что, как бы, если нужно, я даю, значит, своего подсобника, и он тут потом убирает, когда они уходят, вот. Ну, не получилось, может быть, торопились. Так. Либо они убирают сами, но я отдельно им за это плачу. Всегда второй вариант получается. То есть, в общем-то, среди нас грязнуль нет. Вот. Просто мы иногда не понимаем друг друга. Вот. В каких-то вопросах. Вот. И вот у меня вот один клиент считает, что за это платить не надо. А я считаю, что вот, знаете, как выезжаешь сейчас, есть такие надписи уже с парковки с какой-то, вот я выезжал, и надпись на вот этом, который талончики выдает. А, да, где City Mall. Вот, выезжаешь, и там написано. Бесплатного времени нет. Вот, бесплатного времени нет. Вот я предлагаю, наверное, так назвать наше видео. Бесплатного времени нет. Ну и бесплатная работа, конечно. Все, всего доброго. Кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Заказывайте у нас ремонт, заказывайте у нас дизайн. То есть я пока конкурентам нам не вижу. Есть хорошие, неплохие молодые парни, молодые организации, которые делают, но я не видел, чтобы у них был опыт работы, то есть они как бы идут все правильно, покупают материалы, покупают инструменты, то есть смотрят видео, между собой встречаются, но в основном их все равно собирают в кучу вот эти вот спикеры, которые, менеджеры, скажем так, которые заинтересованы не столько в качестве работ, сколько в том, чтобы снимать шкурки, потому что они как бы вышли тоже из стройки, но на самом деле, то есть они уже стройкой не занимаются, практически не занимаются. Вот. Среди них есть, конечно, такие как бы фанатики типа Рувима Байко, но есть и те, которые вот Симин, вот он всегда работал в Симин, всегда работал декоратором, и мне вот прислал мой маляр ссылку на него, я посмотрел, давно не видел его, там уже года 2, ну просто некогда было. Я посмотрел, конечно, он коммерчески прям подкован. Он поработал в Москва-Сити и везде, и сейчас вот он собирает строителей, рассказывает им, как нужно брать деньги с клиентов за качество работ. Он пытается качество вот этой стены, качество малярной, то есть разделить на много-много-много позиций. Вот. На самом же деле она делится на 2 позиции. Первая под обои позиция, это двойное нанесение и шлифовка. И дальше клеятся обои. Ну, я грунтовки не беру. А вторая часть это под окраску. То же самое делается двойное нанесение, шлифовка, грунтовка, поклейка обоев защитных ветрулан либо стеклохолста. Потом еще 2 раза шпаклюется, опять выравнивается и доводится поверхность до ума. Все, никакого целлюлита быть не должно.
Ну, если, конечно, штукатурка ровная, и все слои все были правильные. Все, вот два подхода. Вот судите сами. То есть я говорю прям голую правду. Пока-пока.